Всем привет из белорусской деревни! Сегодня у нас очень важный, знаменательный для нашей семьи день и очень веселый. Сегодня день рождения у нашего Егора. Ему исполнилось уже 8 лет. Сегодня мы будем отмечать день рождения нашего Егора. В прошлом году мы отмечали день рождения, устраивали веселый познавательный квест. Кто не смотрел, обязательно посмотрите. Это было интересно, увлекательно, не только для нас, для родителей, но и для ребенка. Поиск подарка, подсказочка будет вверху. Но, к сожалению, в этом году у меня не получилось подготовить интересный квест по поиску подарка, потому что я одна, детей много, времени на все не хватает, к сожалению. Но я думаю, ничего страшного. У нас все равно подготовлен для Егора сюрприз. Какой сюрприз? Смотрите, не переключайтесь, обязательно смотрите видео до конца. Будет интересно и весело. Ну а пока что мы готовимся к встрече гостей. Егор пригласил на день рождения своих друзей. Вот мы готовимся, уже нарядились красиво. Привет! Да, дети? Да. Вот. Нарядились красиво. Угощение у нас готово, осталось накрыть на стол. Ну и будем ждать гостей встречать. Мама, деньги! Спасибо, Маша. Ну вот, сестричка поздравила братика с днем рождения. Молодец. Как настроение, именинник? Суперское. И отличное еще. Друзей пригласил своих? Да, очень много. Очень много. Надо теперь будет встречать, угощать. Угу. Ты готов? Готов. И я тоже готова. В прошлом году, когда было мое день рождения, мы пригласили только соседей. А теперь мы пригласили много друзей моих. И одноклассников, да? И друзей. Всех, кого хотел. Да. Ну что? Пошли готовиться? Пошли. Я пригласил себе в гости Максима, Макара, Влада, Шпилевского, Марка, еще Влада Кибисова. Всех я пригласил, кого хотел. Понятно. Откуда ты их знаешь? Кто это? Твои одноклассники? Да? Угу. А Максим и Макар мои соседи. Угу. Понятно. Поздравляю гостя рождения. Что пожелаем ему? Что он никогда не болел. И все. Молодец, спасибо. Поздравляю тебя, желаю счастливо жить, чтобы у тебя была хорошая учеба и лучшие друзья, и чтобы ты не забывал этот счастливый день рождения. Пожелаю я, чтобы хорошо учился и все, и хорошо вел себя, чтобы хорошо родителей слушал, чтобы хорошо все было у него в семье. Молодец. С днем рождения, Егор! Подпевайте! С днем рождения, Егор! С днем рождения, Егор! С днем рождения, Егор! Тебя, да, правильно так. Давай сейчас попробуем зажечь, если у нас ветер не сдует. Ветер мешает. Сейчас как-то не дует. А потом как-то все закрыть, чтобы ничего не было. Чтобы ничего не было. В общем, Егор, быстро давай, загадывай желание, забивай. А то сейчас, блин, на ветер. Чтоб ветер не сдул. Я специально вот так все сделал, чтобы оно не сдувало. Ай! Что-то свечка осталась. И все. Не так же сделали. Ай!
Опеклись? Ай! Что-то последнее не зажигается. О! Ба-бам! Ну? Загадал? Угу. Дуй. Молодец! Молодец! Never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts, saying, turn them to a game. Take the best thoughts, saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.